Давайте сейчас успокоимся и подумаем. Война или СВО идет по плану. План хороший, если наблюдать то, что происходит на линии боевого соприкосновения. Мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации, в Курскую губернию, вторглись нацистские войска. Так. У нас такого плана не было. Мало не этого, было. благодаря героизму наших людей удалось их остановить. Они рвались к тому, чтобы захватить Курскую атомную электростанцию. Так. Цель Получилось? Но они к этому стремились. Они стремились, Если мы и получилось. это сейчас... Минуточку, это разные вещи. Но если мы сейчас скажем, что все идет по плану, то и когда у них получится, тогда мы скажем, план не сработал, что ли? Нет.